Здравствуйте, дорогие друзья, с вами снова Игорь Вакулин. И в сегодняшней нашей передаче мы с вами поговорим о видах костров и способах их разведения. Все мы с вами знаем, что костер – это немаловажная часть любого похода. И разведение любого костра начинается с правильного подбора дров. Наиболее подходящим видом дров в лесах нашей полосы является сухостойная ель или сосна. Она хорошо горит и дает много тепла. Лиственные породы деревьев в качестве дров использовать не рекомендуется, так как сложно найти в лесу сухую осину или березу. Кроме дров, для разведения костра необходимо приготовить еще и растопку. В качестве нее лучше всего использовать сухие нижние ветви ели, которые не промокают даже в дождливую погоду и легко разгораются. Приготовление закончено, теперь можно приступить к разведению огня. Я это делаю с помощью обычных спичек. Когда наша растопка загорелась, мы начинаем подкладывать более толстые ветви. Так, наш костер горит, теперь в него можно подкладывать уже настоящие дрова. Существует большое количество видов костров, мы с вами поговорим о нескольких из них. Итак, данный костер называется шалаш и используется чаще всего для освещения лагеря, так как он дает много света. Для приготовления пищи лучше всего использовать костер типа колодец. Он дает большое количество концентрированного тепла, и пища на нем готовится гораздо быстрее, чем на кострах других типов. Наш костер горит, теперь осталось подвесить на нем котелок или чайник. Многие используют для этого рогатины. Я же покажу вам более простое и удобное приспособление. Для этого нам понадобится 3 простые жерди и 2 веревочные петли, которые можно сделать либо заранее дома, либо приготовить прямо в походе из подходящей веревки. Для того, чтобы закрепить перекладину, нужно всего лишь сделать вот такой вот узелочек, повесить его на вертикальную стойку и пропустить сквозь него жердь. То же самое мы делаем с противоположной стороны. Данное простое приспособление позволяет регулировать высоту нашей варочной посуды над костром, что в конечном итоге приводит к более эффективному и быстрому приготовлению пищи. Для этого нужно просто лишь ослабить узел и передвинуть его выше или ниже по вертикальной стойке. После чего слегка затянуть. Ну вот, осталось дождаться, пока вода в чайнике закипит. Ну и в качестве ночного костра я рекомендую использовать костер типа ноги. Этот костер долго горит и не нуждается в постоянном подкладывании дров. Но если сложить его с более толстых бревен, то он может прогореть у вас всю ночь. Если вы разводите костер на новом месте, то с помощью ножа или лопаты снимите с этого места дерн, чтобы впоследствии не оставлять в лесу выжженных полян.
Ну и последнее. Перед тем, как уйти из леса, обязательно потушите костер, хорошенько залив его водой. С вами был Игорь Вакурин. До встречи в следующем выпуске.